Всем привет! С вами Лиза и это канал Лиза Лав. И сегодня я вам покажу распаковку. Короче, это то неожиданно просто вышла какая-то посылка. Я помню, что мы с папой заказывали какие-то чехлы или что-то мы там еще часы какие-то заказывали, но точно не помню, что это было. То есть я сейчас не знаю, что здесь находится, но мне кажется, что здесь находится чехлы либо часы. Точно знаю, потому что мы с папой много чего заказывали, но мне кажется, что чехлы, так как все остальные, что мы заказывали, было большое, точно так. И поэтому мы сейчас будем распаковывать такую посылочку с вами. Вот она небольшая, в принципе, но все равно интрига, что же там находится. Как раз все желтенькое, да? Но... И я попытаюсь аккуратненько открыть, так как вот чем закончилось. посылочка с... вещей для ну давайте уже, не буду вас мучить и уже наконец короче, так, начинаем так. угу, все взрыв, да да, ну, чехол Короче, вот какая эта фигня пришла. Пуста. все. А, на них. за на чехло, я не помню, если честно. Короче, давайте уже откроем. А, -а, -а да, я поняла. Я поняла, что это за чехлы. Я вспомнила. Я вспомнила. Да. Так. Первый чехол, который я тут вижу, это вот с таким вот совенком. Фу, как они воняют. Фу. Фу, прям вообще китайцы воняют. Короче, вот с таким вот совенком. Мне он очень понравился, поэтому я его заказала. Да, он идет твердый, но, по-моему, я там на видео смотрела, показывали, типа, так согнули, типа, он идет силиконовый, но он пришел мне. То есть, вот, он идет твердый. Что за хэ? за. Короче, следующий чехол, это, это вот такой вот чехолчик. Это он не идет, не такая крышка, а просто вот сюда вот телефон так ложится, как бы, ну, и понятно. А сюда можно вот так положить телефон, например, вот так вот и ставить сюда зарядку и заряжать. То есть, понятно, да? Типа обнимает его и он заряжает его. Типа. Короче, вот такие вот сегодня у меня была посылочка. Я думала, что то интереснее придет, но нет, обычно. Ну, в принципе, это тоже интересно, я довольна. В принципе, да, я очень хотела вот этот больше ждала, чем вот этот, так как он такой милый все такой мягкий на ощупь, он вообще такой, милота, короче. Ну, короче, вообще, милота, ничего, не не И кто смотрел это видео, поставьте, конечно же, палочки вверх, подписывайтесь на мой канал, и всем пока!